Вот она моя грядка. Задавали вопросы по тому, что в наполнении внизу. Значит, у нас бетон с армированием. Очень много довольно-таки тоже камня пошло в этот бетон. А потом на дно сетка от грызунов, агроткань. В дальнейшем уже картон и уже много веток, дерева. Потом получается немножко тоже сена, где-то вот кроличий навоз, и дальше уже торф и грунт. И по бокам еще от теплицы у меня, значит, пеноплекс.